С добрым утром! Сегодня 10 июля. Город просыпается. Фиалочки наши цветут. А мы идем на прогулку. Перовский парк. Посидим на скамеечке у старой ивы и понаблюдаем за жизнью у прудика. Сижу опять у старой ивы, на прудик и вокруг смотрю. Этот природный телевизор так украшает жизнь мою. Вот утки, голуби, сороки и воробьи, они все тут, а я сижу, слагая строки. Они же просто здесь живут, над нами облака летают, и чуть рябит в пруду вода, и ива ветками качает, их ветер гнет туда-сюда. Так хорошо здесь у пруда. Пойдем домой. Тут у дома кошечка.
отдыхает на травке. А мы ждем родных гостей. Внучка наша паспорт получила. Всем доброго вечера. Всего доброго.